Як сніг на голову посипались на команду Анатолія Чанцева невдачі, хоча справедливості заради це далеко не перші проблеми. Чергова поразка, чергова втрата гравця і чергова порція невдоволення від вболівальників. Вітаю! Це програма Зоряний футбол з вами я, Катерина Ракова. Не обіцяю сьогодні багато критики, але зі спеціалістами спробуємо розібратись у причинах гри зі знаком Мінус. Що робити, коли команда виграти хоче, але не може, приблизно так сказав наставник зорі після гри з Таврією. Маш почався ввечері о 19.15. Алчевських вболівальників поєдинок занадто не зацікавив. Підтримували Луганчан, як завжди, місцеві фани, та й в тих з огляду на окремі фрази вривається терпець. Тільки мінус. Поки так можна сказати про зорюм очків, як не було, так і нема. До того ж, кожну гру Лазарет потрапляють нові гравці. Цього разу Анатолій толі втратив ще й Даніеля Аддо. захисник підвернув ногу. Коуш чорно-білих свій стан після гри яскраво продемонстрував. Ви мені звініті знаєте, какої та трохи тільки... німношка подобіта Маж проти команди Сімферополя мав принести очки луганчанам, і суперник не з лідерів І для підняття психологічного стану чорнобілим були конче потрібні очки, та не склалось, як гадалось. Пропустивши один м'яч від Василя Гігіадзе, зоря не змогла відквитати різницю рахунку. Не можна сказати, що можливостей для голу було багато. У нападі Луганчани грали без зубу, як власне і у захисті. Тож закономірний результат і плачевне місце у турнірній таблиці. Показати якийсь та садержательний футбол. было очень сложно. Было много борьбы, много единоборств и много брака, которому способствовало вот это поле. Вот. Но я благодарен ребятам, что они <coughs> э, выдержали вот это серьезное испытание. А сегодня испытание воли, характера. По отдаче, конечно, претензий ребятам нет. Но кроме отдачи надо еще Уметь хотя бы своему давать передачу первому. Без мастерства трудно одерживать победы. Пальців на двох руках не вистачить, аби порахувати кількість травмованих у команді. Та зазначу, що заповнювати паузу у чемпіонаті зоря відправилася до Євпаторії майже у повному складі. У Луганську залишився тільки Павло Худзік. І ще одна новина до Криму в чанси взяв з собою шість гравців з молодіжного складу. Павло Мягков, Семен Жарий, Вадим Парамонов, Гюлі Манджгаладзе, Олександр Батіщев та Іван Петряк. Сегодня у меня в гостях людина яка завжди всегда дает объективную оценку игры. Работа в него такая. та Панова Виталий Ватулін Сегодня завитал до нас Оля Дач, газету «Футбольное обозрение». Виталий вас. Здравствуйте. Виталик, ты посмотрел матч на стадионе, видел все собственными глазами. Отчет уже написан об игре. Какая первая строчка была? Можешь вспомнить? Ну, первая строчка, наверное, больше относилась к какому-то небольшому дежавю. То есть прошло всего неделя мы видим практически ту же команду, те же эксперименты в составе. И, к сожалению, видим тот же результат на табло, отрицательный для нас. Опять-таки тот же тренер сказал, что по самоотдаче нет никаких претензий к игрокам. Тебе удалось увидеть огонек в глазах у футболистов? Ну, знаете, я честно признаюсь, я у большинства игроков его не вижу уже в последних двух матчах, это точно. То есть э, есть старание, но старание и самодача это немножко э, тоже разные вещи. Нужна какая-то внутренняя мотивация, а не просто банальное выполнение своих обязанностей. В чем причина? В чем, где искать мотивацию игрокам? Мотивацию? Ну, это психологический фактор. Здесь э, это работа тренерского состава. То есть как они зарядят игроков на матч, как они настроят на отдельного соперника. То есть это только внутренняя мотивация. Михаил не психолог. Э -э нет, я такого не скажу, но, наверное, нужен просто немножко другой подход. То есть психология – это очень обширная вещь. Значит, нужно искать какие-то другие методы. Чем тогда мотивировать? Мотивирует их Сергей Рафаилов о том, говорил о том, что, в принципе, могут финансово, с финансовой стороны их мотивировать. Как думаешь, поможет такая мера? Я думаю, что они мотивированы финансово на каждую игру. Это стандартный ход любого хорошего клуба. То есть премии, какие-то дополнительные выплаты. Но мотивировать должна еще и турнирная таблица. Достаточно на нее взглянуть, чтобы понять, что выходить нужно сейчас и биться. То есть не нужно искать каких-то дополнительных стимулов. А если наоборот в минус пойдет финансовая мотивация? Ну, знаете, мы такое уже проходили в 90-х годах. Хотя ребята тогда выходили и бились, не получая месяцами зарплату. То есть здесь тоже нельзя называть эту причину однозначно правильной. Воспитательные меры уже коснулись Бруна и Мадоу, которых перевели в Дубль. Насколько это хорошая воспитательная вот система? Как думаешь, поможет им это? Я думаю, что для них, для, как для легионеров, это должно повлиять в какой-то степени. Все-таки у них есть самооценка, собственно, и они, они оценивают свои действия. Они пришли играть в основу. Мадоу сыграл достаточное количество игр. Да, он не всегда попадал в основной состав, но он приносил команде пользу. Но что касается Бруна, ну, наверное, немножко этот игрок не понимает или не видит своего места в этом составе. То есть, может быть, это банально не его команда, есть такие случаи. Бруно говорил о том, что хочет в европейскую команду, зря для него это как трамплин в старый свет. Какая команда ждет его, как думаешь? Я думаю, что эти разговоры пошли только после того, да, наверное, даже на основании того, что он пришел из Донецкого шахтера. То есть сегодня уже игроки, попадая в Донецкий шахтер, они для себя завышают какую-то планку. Может быть, не имея для этого каких-то способностей определенных для игры в Еврокубках, но они уже себя, следующие клубы, которые стоят немножко ниже рангов «Шахтера», они рассматривают как трамплин. В этом нет ничего удивительного. В команде 12 травмированных игроков от Анатолия Чанцева требуется и результат, и игра. Играть неким. Что нужно сделать? Возможно, игроков взять из молодежного состава? Ну, молодежный состав мы видим, что игроков подпускают уже. Видим эксперименты, Вот как раз вынужденные ввиду такого количества травмированных. Да, думаю, что однозначно нужно подпускать молодежь. Тем более, она показывает хороший результат, она дает для этого хорошие предпосылки. Кто мог бы усилить? Кто мог бы усилить? Трудно сказать. Сейчас подпускают мягкого. Он начал появляться. Тот же Петрик, в принципе, он уже выходит. Это, на сегодняшний момент это усиление состава на его позиции отсутствует игрок, он его заменяет, он его заменяет ну, практически равноценно. Это уже усиление. Поэтому какие-то шаги в эту сторону уже делаются. Не рано Петрику авансы выдают? Думаю, что нет. Если их не выдавать вообще, то мы видим, что до этого игроки из дубля, из молодежного состава, только стучались в дверь. Но дверь это, к сожалению, не открывалась долгое время. Дубль в этом году удивляет, в принципе, в чем феномен, на твой взгляд? Это тренер Владимир Микитин, либо же команда, но опять-таки команда это поменялась, игроки-то другие в этом году тоже. Ну, я думаю, совокупность того и другого. Начнем с тренера. Тренер подбирает, все-таки занимается формированием состава. Он подбирает их под свое видение игры, думаю, что все это по совокупности выдает такой результат. И немножко, наверное, это, эти игроки, которые были один-два года назад, они окрепли, они увидели, в каком котле они варятся. Вернемся к основному составу. Селекция в этом году. Не подвела ли команду? Очень много было приобретений. Насколько сейчас, на твой взгляд, они заиграли и нужны команде. Но если говорить о зимних приобретениях, то большинство из них внесло свою значительную лепту в сегодняшней игре. Мы видим, Лепартию, который очень прилично смотрится в опорной зоне. Маду, да, сейчас он играет в Дубли, но он неплохо начал. Техничный игрок тоже. Максим Белый. Максим Белый, ну, это, наверное, самый <соценно> наш, Максим Белый защитник. Да, защитник. Да. Один из самых прогрессирующих игроков в сегодняшнем составе «Зари» тоже можно ответить. Григорий Ярмаш немножко не так стабилен, как остальные. Но мы знаем, какой потенциал у этого игрока есть. Он в Полтаве играл очень прилично. Вот. Хамчановский. Очень хорошее приобретение. Опять же, Молодой игрок перспективный. Ему доверили место, а парень стабильный да, парень, сейчас. Да, парень воспользовался своим шансом, это самое главное. И я думаю, что по потенциалу, по скоростным каким-то его качествам, ну, он не затеряется среди остальных клубов, он очень хорошо выглядит. И Григорий Ярмаш, и Сергей Селюк, они в своих командах были, по сути, лидерами. В Луганск они переходили на гребни успеха, скажем так, да? Но в Луганске почему-то теряются лидеры. То есть, ни Ярмаш, ни Селюк, Селюк вообще, то есть, э, сказали, что он потерял свои игровые кондиции. Что случается с ними в нашей команде? Ну, по Ярмашу можно сказать. Ярмаш играл в Полтаве на одной и той же позиции защитника. Здесь ему приходится немножко уже переходить с фланга на фланг. То есть в этом плане игроки, особенно если у них есть упор на какую-то ногу, на левую, на правую, они могут теряться. То есть, возможно, из-за этого. По селеку, ну для нападающего вообще очень важна эта работа полузащиты, атакующих полузащитников. То есть мы видим, нет максима белого, трудно найти поддержку из глубины. Поэтому для Селюка, наверное, важен, важно, чтобы ему кто-то подносил снаряды. Сейчас очень многие говорят о том, что именно на Максиме Белом на полузащитнике строилась вся наша команда. Согласен с этим? Я не скажу, я не скажу так, потому что мы не та команда, которая делает абсолютно единый упор на центр поля, где действует под нападающим Максим Белый. У нас неплохо играют фланги. Наверное, он просто выделялся за счет своей самоотдачи. Ну и, естественно, талант. Талант у этого игрока есть, безусловно. Защитники, давай по защите с тобой пройдемся. Травмировался Даниэль Адо. Пара, которая была в этом матче, не впечатлила, скажем так. Согласишься с этим? И кто, на твой взгляд, помимо Максима Белого, да, может застолбить за собой место в защите Зари? Мы ну, играли Каратецкий и да, немножко Лазинский. Ну, скажем так, Лазинского мало практики. То есть при той на постоянной наигрываемости состава, который идет, постоянный обмен, ему трудно, наверное, будет с кем-то сыграться. Вот, тем более после такого долгого срока восстановления. Но На мой взгляд, вообще, в данный момент, наиболее идеальная пара аддо и белый. Белый. Ад до белый, да. То есть Ад до себя уже зарекомендовал давно. Белый, как я уже говорил, прогрессирует сегодня. И в прошлой игре он играл немножко впереди, но, скажем так, может быть, это была не его позиция. Он был выдвинут немножко я в центр поля. Было. Да. То есть здесь нужно брать больше на себя функции разрушителя, но не разрушителя в защите, а конкретно в центре поля. Впереди Харьковский Металлист, я понимаю, что непобедимых команд нет, но тем не менее, команда сильная, команда, которая сейчас в чемпионате на лидирующих позициях. Что мы можем сделать, чтобы хотя бы увести одно очко из Волчевска? Только самоотдача. То, чего не хватало в прошлых играх, вот этот огонек в глазах, нести вперед с первых минут. Будет сложно, потому что металлист играет в очень скоростной футбол. Он играет в футбол европейский. Да, он проиграл киевскому «Динамо». Но будем так говорить, что он немножко переоценил свои возможности. Зарю такого не будет. Они будут играть на классе. Думаю, что очень сложно будет сдержать их скоростные фланги. То есть очень внимательно нужно будет сыграть нашим крайним защитникам. Только сама отдача. Ну, думаю, будем болеть за команду. Спасибо, что пришел. Я думаю, увидимся еще на стадионе. Спасибо вам. Чи не кажели, розчаровує, є у структурі ті, хто навпаки радує. Молодіжному складу і також виписали багато авансів, тому сьогодні не про них. Від вболівальників часто чуються невдоволення, що в команді майже нема власних вихованців. Вони будуть, це можу сказати, з впевненістю, бо на власні очі бачила, як готують найближчу зміну для команди. Академія «Заріз» кожним місяцем набирає оберти. Ось тут на сучасному газоні куються справжні футбольні таланти. Стати зіркою світового спорту мріє, що не кожен з цих хлопчаків, але стоїть одиниці, бо футбольна казка має і іншу сторону медалі. А головний її початок досить нелегкий. Коли більшість дітей ще спить, вони на півсонні їдуть на тренування. Якщо у когось є вільний час, то у них він тільки вночі. Бути футболістом важко та відповідально. Але якщо вже такий шлях обраний, з нього вже не зіступають. Игорь Викторович, ну тренировки, собственно говоря, нелегкие. Много ли отказываются, вот, потренировавшись? Много ли футболистов понимают, что для них это тяжело и уходят? Да нет, много таких футболистов нет. Обычно люди, если приходят заниматься футболом, то это их желание, как бы их любовь. Поэтому они из последних сил будут биться и стараться. Многие заканчивают это играть по причину там своих каких-то э, нефутбольных качеств. То есть природа не всех наградила, будем говорить, там какими-то физическими качествами, которые нужны для футболиста, техническими, там, быстротой мышления и всем остальным. Но это уже не потому, что дети не хотят играть. Просто ну, природа не дала. Бывает такое иногда. По самоотдаче есть какие-то претензии к игрокам? А, именно в школе? Да. Так да ні. Вони не, не виходять, кожну гру грають, кожну гру стараються, кожну гру викладуються. Вони розуміють прекрасно, що представляють свій міст, свою родну команду, свій клуб на території України, как бы, поэтому по самодачі взагалі ніяких претензій немає. До школи зорі приводять сотні талантів, залишаються тільки одиниці. Тренери, які власним прикладом показують, як треба грати. охоче поясняють, чому це треба робити передай, Наразі до зорі потрапляють таланти з усієї України. Їх розселяють у місті та вчать головному самовіддачі та патріотизму. Панкатися з дітьми тут теж ніхто не буде. Хочеш стати футболістом, доведи. Три главних залога, успіху. Трудолюбіє раз. На первом бы месте я поставил трудолюбие, на втором месте поставил бы э, талант игрока, и на третьем фарт, везение. Вот три главных фактора, которые как бы залог успехов достижение, будем говорить, мечты ребенка стать футболистом. Сейчас в школе, я так понимаю, не добора нет. Идет не набор, а отбор. Да, у нас очень жесткий отбор. А, то есть, начиная с детей, рождения 2004 года, уже идет жесткая система отбора. Уже на этой стадии, когда детям по 6-7 по семь лет. Иначе, ну... Успеха не будет. Цим вихованцям академії пощастило. играют, грають на сучасному покритті у новенькій форме та не платять жодної копійки за навчання есть категории детей, которые пришли в футбол, да, они несколько категорий существуют. То есть одна категория детей – это те, которых привели родители. Вторая категория детей, которые пришли, потому что их не друзья занимаются футболом. И третья категория – это прирожденные игроки. То есть вот эту третью категорию надо найти. Почему? Потому что он родился уже игроком. Пусть это он пришел в футбол, но он точно так бы был игроком и в гандбол, и в баскетбол, и в волейбол. То есть игровые виды спорта. Спорта, это конкретно виды спорта этого ребенка. То есть это видно сразу. Ну а остальные уже, будем говорить, за счет трудолюбия, за счет того, что хотят стать футболистами тоже занимаются, и с них тоже что-то можно. А вот это мнение, что таланты ленивые всегда. Ну, есть такое мнение, как бы, и с этим приходится иногда сталкиваться. Почему? Потому что им все легко дается. Вот вы вот, даже если не с футболом проводить аналогию, а, например, со школой. Вот пришел ребенок в первый класс, он Быстро все хватает на лету. Он уже умеет читать, писать, считать. Ему не интересно, потому что он опережает своих сверстников. Иногда такое бывает и в футболе, но мы тут немножко по-другому поступаем. Если ребенок талантливый и он явно выделяется на фоне своей возрастной группы, мы его переводим специально более старшую группу, для того, чтобы у него была, был стимул, и он не чувствовал тебя там, себя там суперзвездой, понимаете. Ему приходится работать, чтобы выживать в этой ситуации. У каждого тренера есть свои секреты борьбы со звездностью. Вы? У вас какие они? Со звездностью игрока. У меня крепкое слово. От секрет, чесна цього Цьогоріч Дитяча академія зорі дебютант вищої ліги з великими амбіціями та можливостями. Так можна охарактеризувати сходження команди у елітному дивізіоні. Зараз команда на сьомому місці та бореться за підвищення результатом. Тренерський склад задоволений, та кажуть, досконалості нема меж. Років через п'ять, думаю, тих, кого зараз бачили на екрані, побачимо в складі дорослої команди. А на цьому все зорі гарних тренувань на південному узбережжі. Хто знає, можливо, морський клімат дасть хлопцям на снаги. Я з вами прощаюсь у студії була Катерина Ракова. Пам'ятайте, футбол це не тільки гра.